периодически это происходит. И сейчас мы видим опять же Малкин прекратил на пятак, Кучеров здесь справа, бросок отсюда гол! Это точно, Никита Кучерова. Давайте так, те, кто знают Никиту, вратарь сборной Норвегии, наверное, его не знают так хорошо. Просто не смотрел, сколько Кучеров в этом сезоне кистевым броском из правого круга выбрасывания шайб забросил. Лучший бомбардир национальной хоккейной лиги регулярного чемпионата открывает, чем заброшенную шайбу на чемпионате мира. Да, и вот так это все произошло. Хороший кистевой бросок, не видел вратарь, закрытый собственным же игроком, и шайба вылетает в дальний угол.